Мир вам. Как хорошо быть вместе. Я это понимаю прекрасно также. Но я хотел бы задать здесь вопрос один, если можно. Но здесь не надо отвечать. Ответьте его перед Богом сами. Готовы ли мы к встрече с Христом? Если у нас в сердце нашем, в каждом сердце, если у нас запечатлено то, что мы можем с уверенностью сказать, что я сын или дочь Бога. Причем мы знаем, что за каждое слово, за каждые помыслы, за помыслы, я уже не говорю там за другое, что отчет перед Богом. За каждое слово здесь произнесенное, мы дадим отчет за это. За нашу жизнь также, за все. Мы считаемся многие христианами, мы много прожили, некоторые много, некоторые нет. Но бываем мы по 30, по 40 лет христианами, так? Но, и скажи, попробуй еще, что мы, дела наши не соответствуют этому. И не скажешь это, потому что мы считаемся все здесь верующими, мы все христиане. Но на самом деле легко проверить себя. Скажи Богу откровенно, любишь ли ты Его? Многие скажут «да». А соседа своего ты можешь простить? Только правду скажи себе, потому что Бог, Он видит все наши мысли, помышления и все. Не знаете, пройдя эти года, сколько вот я здесь прожил на земле, так, в основном, большую часть, конечно, я тоже считался христианином, так, верующим, так. Но дела, конечно, я сразу скажу, что были далеко не такими. Бог уже несколько раз уже говорил. Я бы хотел бы также, чтобы хоть немножко вы бы взяли для себя это. Я не говорю все, хоть немножечко. И поверили бы этому. Не знаете, многие года Бог, хотя я и считался верующим, но я был далеко от Него. Я в этой жизни, для меня было ничего чуждого не было. Я наркотики только не употреблял и ничего, так. Но остальное, веселье, это все... Вино, водка, это рекой лилось все. И друзей у меня много было. Но несколько раз уже меня Бог останавливал, конечно. Он, не знаете, как-то и в словах, и в мыслях, и в сознании мне было уже сказано, куда ты направляешься. Несколько раз уже мне было сказано, что тебе осталось немного жить. Но не знаете, я это все заглушал. Думаю, мне это приснилось или я не принимал это к сердцу даже. Несколько раз мне было такое, что я уже не мог уже ходить даже. У меня были ноги перебиты все. Когда я и шел вечером, у меня, не знаете, спидлимит был 45, а я пешком и шел, так. И представьте, 45 спидлимит, но я думал, что там пустынная улица, и там все 50 было, если не больше. И на этой скорости меня сбила машина. Как я летел там, и куда, и что, я уже не знаю, не помню. Но ноги у меня все были перебитые. Я больше года не мог ходить. После этого случая я вообще не мог на колени становиться. Если я становлюсь, у меня сразу, я не имею, у меня ноги, и я падаю. Я не мог держаться на этом. Но этого мало было. Я все равно это не понял. Потом второй раз было так же. И потом уже на третий раз
Я уже понял одно, что Бог, видно уже Бог понял уже, что меня можно остановить только одним способом, только через смерть. И это произошло. Не сразу, конечно, но проживя некоторое время, так, вы, наверное, многие знаете, какие здесь законы насчет того, что нельзя за рулем в нетрезвом виде ездить, так, и что если ты попадешься в это, просто так ты не уйдешь от них, без ответа. Без ответа здесь ничего не проходит, так, тем более пред Небесным Отцом, перед которым мы будем давать отчет. Вот, и через некоторое время я все равно попался на этом. Здесь, видите, законы такие, что ты можешь ездить хоть всю жизнь, но если ты не нарушишь, тебя не остановит никто. Так. И я, видать, уже поразмыслил так, что я слишком хороший водитель, опытный, что меня никто не остановит. Ну, получилось все наоборот. Вот. И через некоторое время я уже в такую ситуацию попал, что я решил уезжать вообще отсюда, из Америки. Не знаете, пройдя некоторое время, потом я скрыл так, что меня никто не подозревал ничего, так я решил уехать вообще из Америки, чтобы меня здесь не дай Бог, не посадили или еще что-нибудь так. Я скрыл бы и все это. Вот. Но Бог решил по-другому. Потому что я не подумал о семье своей, которая была здесь. Я, правда, жене сказал, говорю, если хочешь, поехали со мной в Россию, так? А если нет, я не могу тебя держать. Вот, я уже, и билеты у меня было уже, все, уже я должен через некоторое время уже улетать. И знаете, произошло так, что вот через это некоторое время было 1 июня, это солнечный день был хороший, такое настроение у меня было прекрасно, у меня никогда сердце не болело, я вообще не знал, что такое это. И когда я выходил из дома, у меня сын, я уже не мог ездить уже на машине, уже все, потому что я лишен, у меня не было права уже. Вот. Сын, выехали мы с ним, так, я ехал к адвокату. Ну, думаю, последний раз я побуду, и все. И у меня кончатся муки мои, что меня не будет скоро здесь. Да, меня скоро не стало, но только в другую сторону. Не знаете, такое было настроение хорошее, приподнятое, и потом внезапно, вдруг, когда мы ехали, оно исчезло. Моментально. Ушло и все. Вместо солнца мне стал мрак, солнца уже не стало ничего, и у меня начало удушье. Когда мы подъехали уже к адвокатам туда, я уже не мог, уже начал синеть весь. Сын уже видя такое, говорит, ну что, я же вызываю скорую, я что не надо. Минут 5-10 подождем, а что, если что, тогда. Хорошо, зашли туда уже, и потом, сын видел уже такое дело, что ничего не помогает, что у меня все хуже и хуже. Он не стал говорить, сразу вызвал, приехали, естественно, там, но долго не проверяли ничего, проверили, сразу же меня увезли. Увезли, и моя жена поехала также, и сын тоже. И знаете, когда приехал туда, вот уже в сам госпиталь он был, мне как и сказали потом, а что твое счастье было, что госпиталь был в 2-3 милях от того места, где я находился. Так что в таких случаях говорят, что 99% все погибают. Вот, пришли туда, когда, и здесь у меня начало происходить то, что было Богом задумано. У меня отказало сердце сразу, клиническая смерть у меня произошла, и отказало сердце. Но это одно было. Но потом, после этого, то, что у меня, я из ряда вот выходящее было, то, что я
я увидел себя не на небольшом расстоянии, когда дух мой вышел из себя. Я увидел себя, я увидел этих врачей, которые прикладывали ко мне такие небольшие, сердце, наверное, давали электрошоки. Я увидел подпрыгивающее тело мое. Потом думаю, что они делают и зачем они делают это. И знаете, потом еще то, что, это у меня немножко потом я уже осознал это. Я начал понимать то, что там говорили вообще. Я английский вообще не знал. Ничего. Сейчас, может, я немножко, чуть-чуть понимаю, да? Но раньше я его вообще не знал. Но мне не нужны были переводчики. Я слышал, я все прекрасно понимал. Не знаете, это потом уже будет, что я начал понимать все животные, которые проходят, буквально все существо, которое есть, они разговаривают. И я понимал их. То, что они говорили, все. Не знаете, много чего из ряда выходящего, которое мы можем и не понимать еще. Но придет время, которое мы все это поймем. Особенно, когда предстанем пред именем Его. Спустя некоторое время, это было небольшое время, после того, как я вышел, когда Дух мой вышел из меня тело, я предстал пред небесными вратами. Это было внезапно, в одно мгновение. Я не летел ни в дыру, ни в какую, никуда. Это было мгновение ока. Я предстал пред небесными вратами, где там не было такого сооружения, например, какое мы видим, Ленинградские ворота, там большие, такие огромные или что. Но я знал, что это небесные врата, через которые человек, каждый, кто умирает на этой земле, он проходит через них. Человек, когда рождается, я понял это, потому что человек, когда рождается, его сделал Бог, соткал. Это Бог его привел в этот мир. И когда он умирает, это не важно, какой, верующий, неверующий, но ты должен в первую очередь прийти к тому, кто тебя создал. Я попал туда, и потом я предстал пред вратами этими, но я не мог пройти через них. Это был план Бога так, провести меня. Я не мог пройти туда. Я понимал, что мне нужно войти в них, но я не мог туда. Дверь была закрыта. Не знаете, какие были вопли, какие у меня были рыдания поэтому. Как я стучал в это здесь. Оно было невидимое, но никто не мог пройти через это без повеления Бога. И как я не стучал, я не мог пройти. Как я не рыдал, там не помогает это. Ничего. Потом, через некоторое время, я все-таки стучал, я услышал голос, который спросил, кто там. Я сказал, что я сын верующих родителей, что у меня отец был пресвитером тоже, что я такой-то, но мне был ответ, что мы такого не знаем. Нету, мы не знаем такого. После этого я уже понял, что стучать бесполезно было. Я немножко отошел, и через некоторое время я был отправлен вновь назад в свое тело. И знаете, я сразу первый раз, когда я погружался в свое тело, я должен был это делать так, потому что это не по моей воле было. Но сила та, которая руководила все это и двигала, Божья сила, она это сделала. И знаете, как было неуютно, входить в тело в свое. Я не хотел этого, но вновь эти боли ощущаешь, вновь неприятности эту. И вновь
когда я вошел в свое тело, так предо мной предстал, не знаете, не сразу, а я перестал чувствовать то, что я почувствовал сразу, что за мной какой-то накрыл меня контроль, плотный контроль, который руководил каждым мгновением, не проходило ничего не замечено. Знаете, как шаром меня окутало полностью, я понял, что это смерть была. Это дух смерти был, который меня накутал. Но он власти еще не имел надо мною. Я это понял также потом уже, через некоторое время. И потом через некоторое мгновение я увидел самого дьявола, который был недалеко от меня. Он приветливо, не знаете, некоторые говорили, что вот, да, это с рогами, с хвостом там, ничего подобного. Это было создание Бога. И как он был в Библии написан. Он был прекраснейший. Он прекрасный был. Я его, которым увидел, он был прекрасный. Изъянов у него не было. Когда он появился, я услышал, как он сказал: Анатолий, да, что ты не бойся, что и не расслабься, что ты знаешь, что я пришел за тобой, что нужно твое согласие. Что просто скажи и все. Что не надо ничего, не готовиться ничего. Ты просто расслабься, скажи и все. Что не знаешь, что я знаю, что многие говорят, что там ужасно все это, ничего, что там ты будешь иметь и свое любимое занятие, которым ты хочешь заниматься. Хочешь — занимайся, не хочешь — не надо. Это твое дело. Что у тебя недостатки ни в чем не будет. Не знаете, как он говорил? Это был... Поучиться еще, наверное, у него надо. Я уже подумал, что это правда уже. Не знаете, я уже почти что не ступил, уже думаю, обольстил, уже все. Думаю, что это так оно и должно быть. И потом, не знаете, при разговоре мне Бог дал немножко, я потом уже понял, что Он присутствует рядом здесь также, так? Он открыл мне немного глаза, когда я увидел его, когда он говорил мне все эти хорошие слова, у меня у него взгляд промелькнул какая-то ненависть. Не знаете, такая бывает, как промелькнет только и все. А потом, как будто нормально и все. У меня это не ушло с моих взглядов, Я вспомнил здесь про это. И когда я ему сказал, говорю: да, слова твои хорошие, так, что нам не по пути только. И знаете, после этого я увидел его лицо, потом уже настоящее. Он был невыносимо такой отвратительный и жестокий, так, что во взгляде, знаете, лицо человека – это зеркало его. Можно сказать все. Практически все люди могут сказать про человека, посмотря на него. Я увидел что в нем нету ничего святого. Там даже малейшей части сейчас нет. Потому что то, что он сказал тогда, говорит: теперь, я тебе обещал то, что ты будешь у меня, что не попросишь, все у тебя будет. Ты будешь жить хорошо там. Но после этого, говорит, раз ты отказался, что я тебе обещаю и слово даю, что при встрече, мы встретимся, говорит, еще. Что я думаю, что мы встретимся. Что у тебя этих предложений больше не будет. Я что ж, это хорошо. Что я уверен в том, что мы вообще с тобой не встретимся больше. Так он исчез. Не знаете, исчезла это сразу и пелена, которая меня окружила. Я понял, что это был дух смерти, что он готов был. Если бы я только сказал слово свое, так, он бы меня взял. Вот. После этого через некоторое время у меня
отказало еще раз сердце, так? И я потом вновь предстал пред небесными вратами, но на этот раз меня уже пропустили туда. Там не так, что двери открыл и зашел, но Бог, Он знает, как пропускать. Что ты не можешь пройти туда и все. Но я был пропущен туда. Около меня сразу предстали два ангела были. И я увидел впереди там наподобие такие, как ступени были, но они, там прямо было ровно помещение, так что и шел Христос. Когда я подходил, не знаете, я увидел его взгляд, я увидел его лицо. Конечно, такое, как здесь рисуют на картинках, на это и близко не подходит даже, это ничего. Но во взгляде я посмотрел, что это власть имеющая, так. Это первое, так. Второе, то, что на самом деле Бог есть любовь. Не знаете, это трудно, я не знаю, но практически словами это не передать ничего. Как написано тоже, что нету такого художника, нету такого, чтобы мог передать все, нарисовать. Такого нету. Я его видел так, но я не могу его, не знаете, передать, какой он на самом деле. Взгляд его, это взгляд была и любовь, и власть, и, не знаете, как власть имеющий, он взгляд был человек, который достоин всего этого. Вот, и когда я подходил, у меня вопрос один был только у меня. У меня больше не было. Я не разглядывал, там какие были, там какое помещение было, какое место, где мы были. Я далеко был от этого. Некоторые спрашивали тоже, ну а как он, в чем надет он там, не знаете? Я вам правда скажу, у меня я далеко от этого был. Потому что у меня был один вопрос единственный. И я задал ему вопрос это. Какая моя участь? Это одно, что меня интересовало. Но, правда, мне ничего не сказал он. Улыбки я от него не видел пока первый раз. Но ответа на меня не последовало. Он мне только сказал, что Анатолий, тебе придется пройти. Сюда показал рукой. И когда я повернулся, я посмотрел, это была наподобие как дорога. Я только как я ступил на нее, не знаете, это не телевизор, ничего, это пришла моя совесть, я думаю. Это и совесть, и все пришло, которое начали судить меня. При каждом шаге я вспоминал всю свою жизнь, все этих 25 больше лет, так. Но именно это началось только с того момента, когда я отошел от Господа вновь. Так что у меня тоже было и покаяние, и я и женился потом, так. Но после того, когда я отошел от Бога, вот до этого у меня этого не было. Мне не было. Не знаете, когда сердце судит, так, когда ты проходишь, и оно говорит за каждое свое дело, за каждое, за все. Меня только начало это говорить только тогда, когда я отошел от Господа. И за каждый день, за каждое, я не знаю, минуты или что, но за каждое это у меня все проплывало у меня здесь. И не знаете, мне было, это на самом деле, что иногда несколько мгновений кажется целой вечностью. Я когда проходя эту дорогу, у меня вспоминалось все буквально то, что я делал раньше, что я ходил, что говорил, что я вообще, все мои действия у меня были как на ладони, и меня они жгли. У меня
после каждого этого действия, после вспоминания, после всего, у меня как будто разрывалось вновь сердце. И знаете, я понял потом, и мне Господь это тоже открыл, что духовное страдание, духовные страдания намного тяжелее, чем физические. Это я тоже хорошо понял. Так что если некоторые думают, что они потом покаются, обратятся к Богу, то напрасно ваши ожидания. Потому что духовное страдание будет намного тяжелее, чем сейчас мы здесь живем, и по-физически, если будем говорить так. Вот, и когда, проходя я мимо этого всего, я уже не знал, когда даже дойду до конца этого пути всего, и когда этому будет конец. Но эту дорогу мне пришлось пройти так же. В конце дороги я потом остановился и смотрю, она кончилась. И впереди я увидел ад. Самый настоящий. Я увидел души людей, которые, не знаете, они не горели, но они горели не знаете, такое духовное было, как наподобие как огня. Но они были живы все, эти души. И они видели нас буквально, так? Я потом обратился к ангелам, что это моя участь. Мне никто не сказал ничего. Но я понял так, что мне нужно было пройти. И мы пошли вместе с ними в это место. Далеко мы не хотели, так, мы здесь были на небольшом расстоянии, так. Но когда мы шли, я видел эти души, которые видели нас, так, но они не могли не схватиться за нас, ничего. Но они пытались это сделать. Я видел их, когда они, видя нас, они обращались одни с мольбой, некоторые с просьбой, а некоторые были и с проклятиями. Они хотели ухватить, хотели это, но они не имели власти надо мной. Проходя это, не знаете, это тоже давало о себе не очень хорошие такие мысли и остальное все. И потом я вновь, когда спросил, это моя участь, я спросил, глядя на ангела, мне никто ничего не сказал. Я понял, что это мое место. Я отвернулся уже, хотел только оставаться, идти уже. Но мне потом сказал один, что это не место еще. Я думал, еще будет страшнее что-то. Хотя страшнее уже ничего не может быть. Я хотел, когда уходя, меня подняли, и сила, но эта же сила меня подняла вновь на дорогу, но теперь уже другую. Когда я проходил через нее, мне была показана чаша. Мне принесли чашу, показали ее. Не знаете, что это было? Мне потом сказали это, и я сам это понял, потому что там особо говорить не нужно было. Это была молитва родителей. Я вас просто сейчас вот прошу, никогда не забывайте молиться о своих детях. Никогда. Кто его знает, когда-то, но это во многих случаях, когда-то все равно они обратятся к Богу, они вспомнят это. И я увидел это, мне показали, она была большая и наполнена до краев. Туда уже не могло ни одной капли не войти, и выйти оттуда не могло. Из-за чего, что жизнь моя, что на земле на этой была кончена. Это мне уже сказал, что жизнь твоя на земле как кончилась уже все. Когда я посмотрел на это тоже, не знаете, я вспомнил
вспомнил, конечно, и отца, когда уединившись, и слезы, и молитвы их, я слышал это, конечно. Но, конечно, мы были далеко, потому что эти мирские развлечения, они намного были приятнее тогда, чем слушать плакание всякое. Когда мне это было показано, и потом, после этого мне показали вновь, что я должен идти вновь в то место, где мы пришли, где мы встретились со Христом. Я вновь встретил, я вновь увидел Христа, когда Он ушел, и я увидел, что сейчас, в это время, у Него взгляд был уже другой. Я увидел уже, что у Него, не знаете, такое было улыбка уже была. Я вначале не понял тоже, но, не знаете, душа, не всегда ей нужно говорить словами. Она очень много что понимает и так. И я понял уже, потом когда он сказал, говорит, тебе дана еще по великой милости и возможность такая, чтобы ты вернулся назад на землю. И знаете, я сразу понял это все уже. Я говорю, Господи, я не хочу уходить, мне так хорошо здесь, я хочу здесь остаться. Он говорит, что нет. Ты должен вернуться. Когда ты уходил из земли, что ты был не моим сыном. Теперь я хочу, чтобы ты вернулся назад и своими устами. И знаете, самое главное, потому что духовный мир этот, он видит здесь и слышит все. Я видел его, духовный мир этот. Но если у тебя в сердце Господь, если у тебя охрана, если у тебя Дух Святой здесь, они не имеют власти над нами. Но стоит нам словом только сказать, призвать кого-нибудь, они мгновенно здесь будут. Как мы часто говорим слова, и мы не понимаем, что мы говорим. Ни одно слово не уходит впрок, просто. Оно все действует. И потом, когда мне сказано было это, что я должен вернуться, должен я также засвидетельствовать, сказать это, обратиться, чтобы я в этом мире, находясь, я мог также, не знаете, чтобы я мог сразу заново все это, что я сказал там на небе, чтобы я мог сказать здесь, чтобы этот мир духовный, он услышал то, что я другой человек. Говорят, без этого у тебя не будет рождения. Я не буду присутствовать в твоем сердце. Не знаете, мне издалека был показан только город, который, он говорит, что я приготовил это уже. Совсем, говорит, вы даже не знаете, ты даже не знаешь, как это будет скоро, когда мы еще встретимся. Я прекрасно знаю, что есть город, я его видел издалека. Я там не был в самом, так, но я издалека видел его. А город этот Бог. Потому что Он там находится. Я видел его. Это было прекрасное место. И, не знаете, у меня самое большее желание, чтобы мы, конечно, неплохо, что мы сюда ходим, что мы общаемся, так, но чтобы у каждого было общение не только в церкви здесь, но именно с самим Богом. Если у нас этого нету, то я не знаю, может мы и спасемся когда, так, но тяжело будет надеяться на это. И чтобы у каждого сердца была уверенность, чтобы Дух Святой дал каждому почувствовать, и чтобы Он говорил вам, дитё ты его или нет. Потому что на земле здесь, я это понял так же, что
быть проповедником, так, или пастырем, или еще кем-нибудь, это не предназначение Божье. И не самая главная миссия. Самое главное – это быть Его сыном или дочерью. Я это знаю точно. Я хочу, чтобы уверенность такая, которую Господь дает, так что ты дитё Божье, такая, как, я даже могу сказать, это такая, как у меня уверенность есть, так? Я хочу, чтобы и у вас во всех было это. Я не говорю, что нету, но я говорю, чтобы была уверенность на все 100%. Следите за своими словами. Потому что многие говорили, что да, це так не может быть. А что кто уходит неверующим, тот не возвращается. Не знаете, слишком много мы и часто берем суд Божий, который Бог оставил за собой право это делать, распоряжаться. И мы уже решаем, це може бути, це не може бути. А Бога уже на вторую сторону делаем. Я думаю, что это нельзя делать так. Потому что Бог, Он имеет право все делать, что Он захочет и как делать. Он дал волю человеку выбрать, жизнь или смерть. То почему Он здесь не может дать? Он побывал в преисподних местах. Просто так Он не может быть там тоже. Зачем-то Он пошел туда. Избавлять, дать покаяние людям. Я хочу, чтобы в наших сердцах была любовь. И знаете, самое главное, самое превыше всего, что на свете, это любовь. Не земная, конечно, земная она тоже неплохо, но любовь та, которая ближе делает нас к Богу и дает нам вечную жизнь.